Всех приветствую! Сегодня у нас в работе 3 автомобиля и 1 мотоцикл. Первый из них Chevrolet Aveo. Устанавливаем линзу в ближний свет, в дальний свет. А также будем устанавливать ПТФ-ки и делать подключение их. Идем дальше. Следующий на очереди у нас Defender. Проблема: не горит вот это вот ДХО штатное. Это у них болячка. Будем перепаивать диоды, смотреть состояние платы. И в конечном итоге у нас все заработает. На очереди у нас Mazda 3 в кузове седан. Проблема видна, в принципе, перед вами. Мы меняем стекла, делаем чистку внутри фары и закатываем в бронепленку. Крайне на сегодня это мотоцикл Honda. Будем устанавливать линзу вот сюда в штатный отражатель. Тем самым улучшим штатный свет в десятки раз.